1 сентября 2016 года в 10.35 в Московский отдел полиции поступило сообщение от оператора АЗС Ойл, что по Салтовскому шоссе обнаружен автомобиль ВАЗ-2105 синего цвета, такси, внутри которого находится мужчина без признаков жизни. При выезде на место в автомобиле был обнаружен труп мужчины 62 -го года рождения, срезанным ранением шеи и огнестрельным ранением головы. В ходе проведения мероприятий было установлено, что потерпевший в последнее время работал в такси, Ранее занимался бизнесом, у него был свой цех. Дела пошли не очень хорошо, он задолжал денег многим людям. И по определенным, по определенным причинам не смог их отдать. Это и стало причиной убийства. Сотрудниками криминальной полиции областного управления, совместно с работниками московского отдела полиции, были изобличены двое жителей Харьковской области, 61-го года рождения и 82-го года рождения. Которые по предварительно, предварительно договорились о, о совершении данного преступления. Задача одного из мужчин была договориться о встрече с потерпевшим в указанном месте, что он и сделал. А второй в это время подошел и с помощью пистолета сделал выстрел в голову, после чего ножом нанес несколько ударов в область шеи. Из автомобиля из автомобиля потерпевшего преступник позабирал ценные вещи, которые в ходе проведения мероприятий были изъяты. По данному факту открыто уголовное производство по статье 115, части 2, пункт 12. Убийство, совершенное по предварительному сговору группы лиц Уголовного кодекса Украины. Санкция данной статьи предусматривает наказание от 10 до 15 лет лишения свободы или пожизненное лишение свободы. Подозреваемые задержаны за совершение данного преступления.